Ой-ой-ой-ой-ой, какой он хорошенький, ребятки. Есть! Есть, есть, есть. Ой-ой-ой-ой, он заглотил, просто заглотил. Друзья, привет! Вы на канале Fish Hands, Тимур Билан, рыбалка. Сегодня была по-настоящему крутая рыбалка. Сегодня я ловил головля. Предлагаю вашему вниманию это видео, в котором я поделюсь, как я ловлю головля на маленьких речках. И также открою некоторые секреты. Один из секретов будет в конце видео, одна из лучших тактик для ловли головля. Поэтому досмотрите это видео до конца. Я думаю, оно будет вам полезным. До встречи на воде. Так, давайте первую точечку пробьем. Очень тихо, осторожно. Рыбка тут 100% есть. Но дает она один только шанс. Это голавль. Это хищник. Очень хитрый, умный, сильный. И дарит незабываемые эмоции. Поэтому подходим, настраиваемся и делаем первые забросы. Первая полетит у меня вертушка. Ну, почему-то мне кажется, что вертушечка утром может снять быстро активную рыбу. Есть. Ребята, есть первая рыба. Первая рыба. Это голавль по-любому. Друзья. Ой-ой-ой-ой-ой, какой он хорошенький, ребятки. Какой он хороший. Как он долго не клевал. Есть контакт. Друзья, есть контакт. Фух. Друзья, я его взял. Посмотрите на эту прекрасную рыбу. Гляньте на него. Просто монстр. Не самый крупный, не самый крупный. Но, друзья, это по-настоящему крутая рыба. Посмотрите на него. По-настоящему крутой боец, который клюнул на такой прекрасной речке. Долго я его не мог поймать. Сколько я сделал забросов, я не знаю. Но вот один очередной точный заброс под противоположный берег. Неспешная проводка, и рыбка клюнула. Друзья, первый голавль сегодня есть. Друзья, впереди, я думаю, будет еще пару интересных локаций, на которых мы поймаем, я думаю, товарищей покрупнее. Так что подписываемся, кто не подписался, ставим уже лайк этой рыбе. По-настоящему трофейная рыбка. Не знаю, в районе, может, 800-900 грамм, не знаю, кто как думает. Ну, вот такой вот он.
жеребец. И сразу его отпускаем домой. Давай, плыви. Фух. Друзья, первая рыба взята. Делюсь своими эмоциями. Я не прогадал с приманкой, поставил вертушку. Считаю, что все-таки своей игрой она собирает очень активную рыбу. Поэтому рекомендую летом начинать сессию именно с вертушек, а потом уже постепенно переходить на другие приманки, воблера, там плавающую резину, всякие волкеры поверхностные. Вертушка собирает в разных слоях рыбу, и утром голавль может быть не вверху, а в нижнем слое. Поэтому вертушку можно подать как вверху, так и в нижнем слое. Сейчас как раз таки я попытался поймать рыбу вначале активную сверху, поэтому быстро подавал. И потом на очередном забросе забросил под противоположный берег четко, буквально там несколько сантиметров до противоположной стороны. И медленно-медленно завел вертушку. И вот он буквально на первых оборотах, ну вы все видели сами на видео, он ударил, классно ударил. И вот знаете, за что я люблю эту рыбу? За то, что она, ее первые удары, первые рывки на вываживании, ну ее, наверное, ни с чем нельзя сравнить. То есть эта рыба по-настоящему сильный боец. Так что сегодня сессия не скажу так, что длинная будет. Я думаю, пару часов я пройдусь по речке, нашел перспективный участок небольшой и буду постепенно перемещаться по намеченному плану. В отличие от ловли щуки, окуня, судака, голавль не прощает ошибок. Он клюет на первых забросах, и если вы совершили какую-то ошибку, рыба может уйти. Соответственно, даже если поймали все-таки рыбу, точка больше не работает, поэтому нужно перемещаться. Что сделаю сейчас и я? Я, конечно же, контрольно обловлю участок чуть ниже по течению, здесь участок неплохой. Но рыба осторожная, пугливая. После вылаживания этой рыбы остальная стая может стать в ступор такой и не клевать. Поэтому будем пробовать. Ну, сейчас сделаю заброс ниже по течению под кувшинки. Два-три заброса нет поклевок, зачастую нужно перемещаться. Еще один из моментов, часто голавль бьет и накалывается на крючок. Ну, как показывает практика, может кто-то тоже из опытных голавлятников также подтвердит информацию, он с легонца накалывается и больше не берет. Я пытался много раз долавливать рыбу и видел ее в поляризационных очках после легкого укола. Ну, что бы я ни делал, как бы я ни подавал, и смена приманки не работает. Ну что, давайте двигаться, друзья, вместе со мной. Ну что, переместились, очередная точка. Я выбираю места не с головы, а смотрю, где может стоять голавль. Все-таки очень важно, выбирайте места там, где есть струя. Где есть струя, есть обратка. А голавль стоит на границе, то есть он не стоит в самой струе. Редко он выходит туда, но он выходит туда только если охотится за какой-то подбитой добычей. Я ловлю его на границе струй. Вот если сейчас мы увидим, здесь идет струя, и есть под той стороной обратка. Вот он стоит как раз на границе струи и обратки. То же самое можно сказать про эту сторону. То есть конкретный стояк он не любит. Выбирайте места, где есть течка. Ну и также вот какие-то завалы деревьев. Вот, допустим, как здесь, видите, завал деревьев. И вот он придерживается каких-то мест на границе со струей. Ну а сейчас попытаемся поймать здесь рыбу. Опять же вертушка, утро. Ну и делаем первые забросы.
Но удивительно, поклевок нет. То ли был кто-то передо мной здесь. Ну, я не удивлюсь, если здесь был один дедушка с нахлыстом. Или какие-то байдарочники. Но поклевок нет. Друзья, основное, что нужно знать при ловле головля. Ну, самое важное — это соблюдать тишину, потому что рыбка это очень осторожная, очень хитрая, в отличие от других хищников. И если вы подходите на точку, делайте все максимально тихо, потому что голавль не прощает ошибок. Ну и второе важное — это кастинг. Правильный точечный заброс, подать приманку так, как нужно рыбе, и там, где она стоит. Но скажу так еще, одна из такая как бы фишек, голавль вообще в принципе любит находиться везде, и на течении, и на слабом течении, и даже в местах, где нет течения. Поймать его можно везде, в любых условиях, но очень важно знать, что в более спокойных местах, таких как здесь, где нету явных перекатов, нету сильной струи, рыба крайне осторожная. То есть буквально там 5 минут до съемок этого видео я увидел сдалека две крупных рыбы. Как я ни старался, я тихо подходил, сдалека подавал приманку, рыбы услышали меня сразу и ушли. Поэтому на более спокойных местах рыбу поймать вблизи очень сложно. То есть под ногами, если вы видите рыбу, можете даже не бросать ей в морду. Подавайте под противоположный берег. Это одна из лучших тактик, потому что рыба под противоположной стороной, она более-менее активная. И облавливайте по часам сектор перспективный. На более таких быстрых местах с перекатами рыба не такая уж осторожная из-за шума воды, поэтому часто наши какие-то ошибки, особенно новичков, они не мешают для того, чтобы поймать рыбу. Поэтому имейте в виду, что стояк, ну, здесь подавайте или сдалека, или выбирайте более широкие места, где рыбка подальше стоит и она вас не видит. Ну а лучшими местами, конечно же, будут перекаты, где шумит водичка, где голавль стоит мега активный, и это его классика. Это места, где наваленные деревья какие-то, перекаты, ямы за перекатами. В общем, это прям рай для голавля. По приманкам также вот есть три основных типа приманок. Это воблеры, вертушки и вот наша тактика, тема одна рабочая, это плавающая резина, неогруженная. Здесь тоже, если мы работаем по вот таким вот спокойным местам, все-таки лучше всего это плавающая резина. Вы ее, во-первых, контролируете хорошо, вы ее видите на воде. Плюс нету сильной струи, можно ее контролировать на проводке. Поэтому здесь number one это будет вот поверхностная тема. На перекатах, на сильном течении это вертушки и воблера. Ну а здесь уже как бы явного фаворита не выберу. Если мы говорим о ловле трофейного головля, да, здесь возможно воблер будет номер один. А вообще вот самая популярная, самая простая приманка — это классическая вертушка. Вот с ней намного проще работать, ее легче подавать, она работает как апстрим, как даунстрим. Важно такие брать более качественные модели вертушек, которые сразу заводятся, то есть при приводнении на воду она моментально начинает включаться в работу. Вот это очень важно, то есть здесь уже не экономьте на вертушках. Самая популярная модель — это Smith ARS, вертушка двойка, тройка. Это самые ходовые модели. Ну и есть реплики, которые работают в принципе так же. Вот в моем случае я использую реплику сейчас. Так что, друзья, берите на вооружение такие как бы основные моменты. Это то, что я хотел подчеркнуть с сегодняшнего дня. И результат будет. Ну а остаемся со мной. Сейчас перемещаемся на одну мою тоже перспективную точку. И я надеюсь, там поймаем какую-то рыбку и завершим нашу сегодняшнюю сессию. Так, поменяли немножко тактику.
Смотрите, поставил плавающую резину без загрузки. Видите, даже убрал застежку, чтобы вообще не было дополнительных элементов. И поставил вот такую вот крупную личинку. И буду ее сейчас сплавлять по поверхности и подыгрывать. Эта тактика очень хорошо работает летом. И вот сейчас одна из точек будет очень подходить под эту тему. Там такие здоровые рыбы. Ух ты, поклевка какая была. Была поклевка, но вы ее точно не видели, потому что все это за камышами происходит. Есть, взял я его, друзья. Поймал я его на плавающую резину. Вот он. Друзья, я его все-таки уговорил. Тактика сработала. Смотрите, вашему вниманию вот такой вот прекрасный голавль. Смотрите, на что он клюнул. На вот такую вот личинку. Осторожный голавлик. Все-таки я его доловил. Трудовая была рыбка. Небольшой, но он уверенно проглотил личинку, потому что она четко напоминала кормовой объект. Напоминала то ли она жука, то ли большую гусеницу. Не знаю, что она ему напоминала. Важно то, что тема сработала. И рыбка вот такая вот поймана. Не крупный, но бойкий засранец, который потрепал мне нервы. Вот вашему вниманию, собственно, эта приманка. Кстати, использую я ее на безбородом крючке. Это, по моему мнению, лучше всего, потому что бородка заставляет нас делать подсечку. На безбородом крючке рыба, в принципе, сама засекаема. Но очень важно настроить правильно фрикцион и работать на вываживании грамотно, чтобы рыба не сошла. Ну, вот видите, рыбка не сошла, и вот второй голавль на моем счету. Это одна из очень убойных рабочих тем для этого времени года. Поверхностная приманка. То есть многие используют всевозможные там хардбейтовые приманки поверхностные. Я использую именно личинку. Ну вот мне кажется, что игра этой приманки заставляет рыбу даже самую осторожную клюнуть. Так что давайте попробуем еще. Там было пару еще его собратьев. Может быть, доловим кого-нибудь.
Вот просто ее сплавляю, иногда подергиваю. Вот если очень осторожный голавль, тогда нужно просто дать приманке спокойно сплавляться. А если хотите заставить рыбу выйти на приманку, делайте небольшие подыгровки. Знаете, как жучок на поверхности получается. Выглядит это очень соблазнительно. О, поклевка. Поклевка. Есть. Ой-ой-ой-ой-ой, здоровый. Ух. Здоровый? Хороший. Хорошенький. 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 И клюнул именно как надо, знаешь. Четко подыграл ему. И он валил. Ну, личинки нету. Все, съел личинку, да? Съел личинку полностью. Может, во рту где-то. Не, во рту нету. Вот такой вот самец. Хорошая рыбейка. Хорошая рыбеечка. Быстро отпускаем. Тактика работает. Плавающая резина number one. Друзья, быстро отпускаем. Стоит очень много рыбы. И притом я, когда вываживал этого головля, я видел, рядом стояла такая же особь, грамм 600 плюс. И очень активная. То есть она сразу, ты подаешь, подыгрываешь на месте, он поднимается и как естественный корм, как жука, съедает, уходит в глубину, делаешь подсечку, все, рыба твоя. Вижу огромную рыбу. Попытаюсь добросить ей приманку. Не знаю, если она клюнет, это будет просто класс. Есть, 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 есть. Есть, хороший клюнул. Хороший клюнул. Важно очень здесь не ошибиться при вываживании рыбы. Ой-ой-ой-ой, он заглотил, просто заглотил. Друзья, есть контакт. Фу. Вот что значит, увидел рыбу, забросил и поймал. Гляньте на этого пассажира. Кстати, приманки нету, видите? Все, крючок остался. И рыба в руках. Красавчик, самец. Ну, грамм 600 в нем. Но, вы знаете, это просто мощь, сила. И ну, я кайфанул. Друзья, вот он, монстр маленькой речушки. Смотрите, какой красавчик. Улетел. Отпускаем его домой. Плавающая резина работает в тех местах, где уже ничего не помогает поймать рыбу. Увидели рыбку, подали ей правильно приманку, подыграли, как естественный кормовой объект. И он просто выходит, проглатывает ее с поверхности. Все это происходит на ваших глазах.
Правда, жаль, что вы этого не видите, но поклевки просто чумовые. Отпускаем рыбу. Давай. Плыви, кабанчик. Плыви, кабанчик. Все, класс. Есть! И мимо. С-под той стороны поклевка была. Идет. Проглотил? Нет. Это мне напоминает ловлю форели на чемпионате мира, когда рыбка на вес золота, остается последние считанные минуты, и ты хочешь ее доловить. Выходит, и ушел. В чем плюс вот таких вот крупных личинок? В том, что они хорошо летят, притом не огруженные, в отличие от других каких-то кракозябр. Вот такая вот была короткая сессия на эту очень крутую рыбу, голавль. Это по-настоящему сильный боец и очень-очень осторожный. Только терпение и труд, и результат будет. Сегодня сработали две тактики. Утром вертушка принесла хорошего трофейного головля. Ну а позже, когда солнышко поднялось выше, рыбка стала крайне осторожной. И я применил очень рабочую тактику. Это плавающая резина. Она нас уже очень много лет выручает. На любых реках, неважно где вы находитесь, всегда это number one, когда рыба не клюет. Важно очень что? Важно здесь это кастинг. Очень важно увидеть рыбу в очках, прицелиться, забросить приманку, подать ей под морду, как естественный кормовой объект, и дождаться поклевки. Когда вы делаете все грамотно и правильно, рыба подходит к приманке, просто проглатывает ее, даете паузу и делаете подсечку. Вертушка, воблер здесь уже полностью отключаются. Поэтому берите на вооружение, если вы попадете в такие условия, когда рыбка отключится, применяйте вот такие вот крупные личинки на неогруженных крючках, и результат будет с вами. Поэтому, друзья, подписываемся, кто не подписался, и ждем новых видео. До новых встреч, друзья. Пока.